Я ношу свое сердце, как хрупкую вазу. Ненароком споткнешься и вдребезги жизнь. Чтобы я на пути не споткнулась ни разу, чей-то голос твердит: Иисуса, держись. То ли вдруг засвистят ледяные метели, то ли громы разверзнут бездонную высь, или просто весной заволнуются ели, чей-то голос твердит: Иисуса, держись. Простираются вдаль бесконечные версты, хорошо бы куда-то навек унестись, где живется легко и свободно и просто. Только голос твердит: Иисуса, держись. А порой надо мною судьба посмеется, и я плачу ночами: о счастье, вернись. И полынная горечь не в душу прольется, но в ответ лишь одно: Иисуса, держись. И когда в тишине о любви размышляю, кто-то шепчет опять: у Христа научись. И я снова себя во грехах обвиняю и твержу лишь одно: Иисуса, держись. Я ношу свое сердце, как хрупкую вазу. Ненароком споткнешься и вдребезги жизнь. Чтобы в жизни и ты не споткнулся ни разу, я тебе говорю: Иисуса, держись. Аминь.